Я приветствую всех, кто сейчас с нами в эфире передачи «Халяли». Я ее ведущая Мединат Эдмирова. С нами вы сможете узнать для себя много рецептов с разных блюд с кавказским и восточным акцентом. Мы находимся в одном из самых престижных ресторанов города Грозный – Дашул Сэй. И с нами сегодня Лариса. Лариса Девикл, я очень рада тебя видеть. Ну а всем вам предлагаю посмотреть нашу рубрику о шеф-поваре и узнать о Ларисе побольше. Профессия повара является одной из самых популярных и востребованных в мире. Приготовить что-нибудь быстро и вкусно может каждый, но повара делают с продуктами нечто большее. Они не просто следуют требованиям рецепта в нужной пропорции, смешивая ингредиенты и доводя продукты до готовности. Обширные познания в разных сферах, а также чувство меры и особая интуиция формируют то, что мы называем кулинарными шедеврами. Их цель является не просто приготовление еды для утоления чувства голода, а подобрать наиболее удачное сочетание вкуса и аромата, а также красиво оформить блюдо. Без сомнения, сделать подобное можно только при наличии таланта и с определенной долей вдохновения. Лариса с юного возраста проявляла живой интерес к тонкостям кулинарного мастерства, и эта любовь переросла в образ жизни. 6 лет, как она уже работает в разных ресторанах нашей республики. По ее словам, она очень любит свою работу и нисколько не сожалеет о выборе этой профессии. Ну что ж, теперь с Ларисой знакомы не только я, но и вы. Я предлагаю приступить к процессу готовки. Ларис, что мы сегодня будем готовить? У нас сегодня будет салат по-тайски и рыба семга, стейки с рисом. Хорошо. Давай приступим тогда. Вырезаем отсюда жидкую часть. И начинаем резать его в тонкие соломинки. Давай я буду резать соломинки. Длину. Так, сколько помидоров нам понадобится? Ну, сначала мы возьмем одну. Так, дальше уже огурцы, да? Да. Мы с ними делаем то же самое, да? Да, то же самое, соломинки. Так, соломинки в длину. Ну, если длину его резать, салат получается пышным и красивым. Так, это уже болгарский перец. Тоже, да, соломинки? Да. Дальше берем болгарский перец и на всю длину. Так. Это все мы сейчас перемешаем. Дальше мы берем листья салата, ну, штучки 2-3, и тоже режем тонкие соломки, знаете, говорят. И засыпаем наш салат. Дальше я ставлю сковородку. Дальше у нас идет мясо. Что мы с ним делаем? Это говядина, это вырезка, называется трубочка и тонкие соломки. Так, это чисто мякоть, да? Да. Это вырезка, трубочка. Ну, штучки вот так. 4. Так, 4, да? Это будет достаточно. Тоже соломинки, да? Угу. Вот, а теперь мне надо его обжарить. Мясо жарится буквально
3-4 минуты, не больше. И потом последний очередь заливаем. Это вместе с колбасой. Дальше салат. Чуть-чуть добавляем соль и чуть-чуть перца. И подсолнечное масло. Чуть-чуть, да? Капли, да, буквально. Дальше я варю салат. Так, что сейчас? Сначала я докладываю в тарелку свой салат. Так, выложили у нас салат. получился пышный салат. Дальше я Добавляем мясо, да? сверху ложу мясо. Она у меня разумелась хорошо. Даже слишком. По-моему, нормально. Я люблю такое мясо. Отправляю сковородку на место. Вот у нас салат и готов. Сделать пару веточек. Это чисто для... Салат у нас готов. Да. Приступаем тогда ко второму блюду, да? Да, дальше у нас идут стейки. С чего мы начнем? Мы начнем с того, что мы его отправим тоже жарить в сковородку. Там понравилось, какой не жарить, как остальные рыбы. И вот это тоже получится. Недолго, да, Зина? Так, недолго это минут сколько варить? 4 минуты, 30. Рыба готовится недолго, буквально 3-4 минуты. Вот. Так, опять Ставим салата. вместе салата и отправляем на стейк в тарелочку. Вкусно пахнет. И он у нас будет с гарниром с рисом. Я приготовила рис, так сказать, с овощами. Так, Ларис, расскажи нам теперь, как ты его приготовила. Рис сначала тушим, в сковородке, делаем отдельно обжарку, Так. перемешаем. Сколько всё. минут тушим? Рис он готовится, в принципе, сколько? Минут 20. Вот, я приготовила рис, отварила его, и, в принципе, с овощами он идет разный начинки, смесь. Овощи разные. Овощи да? разные, да. Сейчас здесь у меня тонкая такая вермишель. Вот. Можно еще там сделать поджарку, морковку, лук, болгарский перец, кукуруза и все что угодно. Как главное, чтобы Ну, как нравится. да, нам, как человеку Ларис? понравится, так и его, в принципе, готовят. Так, гарнир у нас рис, семга. Да, я накладываю, чтобы она у меня была формы. Так, бокал был для формы. Да, мы создали там форму. Сделаем какую-нибудь там красоту для нашей тарелки. Огурчики, да? Да, это у нас будет как бы красота.
бы еще оливки. Ну и тарелку я свою разукрасила разным способом. Его определенно. Так, зеленью, болгарским перцем и огурцами, да? Да. Можно добавить также оливки. Так, это тоже для украшения. Тоже идет у нас украшение, так как категорически она против дать нам оливки. Вот и в принципе готов наша семга и салат тайский. Ларис, как давно ты начала готовить? Ну, я готовлю особо, мы начинаем с дома, и так профессионально я начала работать лет 10 уже, наверное. Ларис, а почему ты выбрала именно эту профессию? Ну, так получилось, что я готовила сначала гостям, потом родственникам. Тебе понравилось, Так да? Понравилось. Начали звать меня, чтобы я готовила им. И вот так Ларис, а продолжается. ты пожалела то, что ты выбрала эту профессию? Нет, почему? Каждое блюдо вкладывается как бы в душу, и вот так начинаешь просвещаться, и каждый день новые и новые блюда узнаешь и начинаешь готовить. Ларис, вот у каждого повара есть свои секреты. То есть там вот, мясо, чтобы мягкое было, или тесто добавляют, там определенно какие-то продукты. Вот у тебя есть какой-нибудь такой секрет, и можешь ли ты с нашими телезрительницами поделиться им, ну и со мной тоже? Но у каждого блюда есть свой секрет, и каждый повар его готовит по-разному. И даже не знаю, например, мясо, чтобы оно было мягче, его сначала маринуют, подсолнечное масло, соевый соус, горчица, лимонный сок. Ну, так по-разному. Ларис, а бывает так, что у тебя вообще отсутствует настроение, скажем так, желание готовить? Но в таких случаях лучше я не заступаю готовить. Не приступаешь? Не приступаю готовить, лучше я уйду. То есть, когда у тебя нет настроения, ты не готовишь? Я имею в виду как? Вот я так слышала, не знаю, насколько это, скажем так, достоверно, но то, что смотря на настроение того, кто готовит, бывает и вкус блюда, это правда? Вот, 10 лет как бы ты уже работаешь и думаю, что у тебя есть ответ на этот вопрос. Думаю, что это да, действительно правда, потому что говорят, что ученые доказали, если даже просто бульон сыпешь соль, например, взять ложкой или просто ручную, говорят, ручная она все равно вкуснее. Да? Потому что каждое блюдо, как я уже сказала прежде, вкладывается душа. От души готовишь. Так, это уже один совет для наших телезрительниц, Да. то есть все будете делать руками. Да, да. Если нет плохого настроения, я не советую никому готовить. То есть, и когда плохое настроение, вообще не нужно готовить, да? Нет, конечно. Понятно. Как известно, болезни лучше всего предупреждать, чем потом их лечить. В этом смысле сивак является превосходным средством профилактики, укрепляющим ваше здоровье. Ну а как его правильно использовать в нашей следующей рубрике?
Сивак – это зубочистка, сделанная из веточек и корней дерева, кончик которого разжевывается, после чего используется для очищения зубов. Самый лучший сивак делается из дерева арак, и его не следует делать из какого попало дерева, так как оно может оказаться с вредными качествами. Его делают также из дерева лесных орехов. Сиваком следует пользоваться умеренно, так как от слишком частого использования может повредиться эмаль зубов. Если им пользоваться умеренно, то он очищает зубы, язык, предупреждает зубные камни, укрепляет десны, устраняет слизь, проясняет зрение, улучшает речь, отгоняет сонливость, помогает пищеварительному процессу, освежает дыхание, проясняет ум и повышает аппетит. Кроме того, что сивак обладает гигиеническим эффектом, он воздействует также на биологически активные точки, расположенные в полости рта, на границе зубов и десен. Эти точки также регулируют работу внутренних органов, поджелудочной железы, печени, почек, желудка, легких, сердца, тонкого и толстого кишечника. Остатки месивака продолжают убивать бактерии даже через 2 дня после его использования. Только после одного полоскания для рта, содержащего вытяжки из этого дерева, численность одного вида ротовых бактерий уменьшается на 75%. Сивак вы сможете приобрести в исламских магазинах вашего города. Тайский салат. Мясо, огурец, помидор, болгарский перец, листья салата, подсолнечное масло, соль и перец по вкусу. Мясо нарезаем соломкой и хорошенько обжариваем. Овощи также нарезаем соломкой. Добавляем к овощам уже готовое мясо. Все тщательно перемешиваем. Добавляем подсолнечное масло, соль и перец по вкусу. Тайский салат готов. Семга с рисом. Семга, рис, соевый соус, листья салата, соль по вкусу. Обжариваем семгу с обеих сторон по 3 минуты. Гарнир у нас рис с макаронами. К обжаренным макаронам добавляем сырой рис. Все это заливаем бульоном, на мелком огне тушим минут 25. Наше блюдо готово. Рыба – полезный диетический продукт и богатый витаминами. Рекомендовано употреблять ее не менее 2 раз в неделю, и тогда витамины и полезные вещества питают весь организм человека. О рыбе говорится в Священном Коране. И не сравнятся между собой 2 моря, с приятной и свежей водой для питья, соленое и горькое другое. И все же из обеих вод питаетесь вы рыбой. Ответы на интересующие вас вопросы, касающиеся ислама, вы можете узнать на нашем официальном сайте «Путь Ислама», задав его нашим богословам, адрес которого вы видите на экране ваших телевизоров. На этом мы с вами прощаемся. Адикрил Шамашай.